Я Хаджи Фахрудин Нурович. Я вот, мы работали в городе Домодедово. Коттеджный поселок Юсуф, Лайф Парк. Вот, я приехал, договорился, сказали, есть работа, привези людей. У нас 4 объекта, я привез. Сначала было все нормально. А потом постепенно. Их было 2 напарника, Сергей и Денис. Вот. И как-то между ними стал конфликт, потому что там появился ребята с Узбекистана. Они сейчас, скорее всего, все знают, что они подешевле работают. Вот. А потом я Денису говорю, когда денег ждешь? Сегодня, завтра. Вот в течение вот почти 3 месяца только 2 раза по 10 тысяч за продукт. Сколько человек провели у вас? Где-то там 70 человек. Вот 70 граждан Таджикистана под ваше Да. четкое руководство работали у Дениса. А вот вы говорили, что Денис это брат некого сотрудника полиции. Нет, Сергей. Сергей. А что за полиция? Где это? Домодедовская, УВД, что ли? Или... Не знаю, а он сказал, что у него брат Вы видели работает. этого милиционера когда-нибудь к вам приезжал? Нет, у нас каждая зарплата по 3000 человека минусует. Не трогает. Каждый месяц по 3000. А он говорил открыто, что это деньги отдам сотрудникам полиции? Да, все знают, даже список есть. Вот вас 70 человек, вы работали. Да. Сейчас вам не выдано, по моим расчетам, больше там 2 миллионов Да. рублей. А вы обратились к этому Сергею, к этому Денису? Обратились. И чё сказал? Обещали сегодня, завтра, в понедельник. И начали резать наше электричество, вагончики. Там, где вы жили, Да, где он да. это вагончик Да. устанавливал. Именно вот этого Когда человека вы... закончили свой объем. Вот, вечером пришли, хотели резать. Я говорю, дай денег, он сам уходит отсюда. Нет, говорит, да я... А кто говорит, не дам денег? Это Сергей. Сергей. Да. Это брат того сотрудника полиции. Да. Он начал конфликт побольше. Я говорю, если не дадите, вот сейчас они что слова держат, это мои слова. Я говорю, если не делаете, да, я сказал, что я буду весь сломать то, что мы сделали. Ну вот то, что сделали, вам не Да. заплатили, вы имеете Да. право Да. это все снести к черту матери. Да. Ну, Я абсолютно так вы сказал. правильно. За это- А надо было сделать. Вот. Почему? Они сейчас... Не надо оставлять объем. Вот 3-й день меня ищут. А в чем? И тем более... Вот пускай меня, если вот я сейчас скажу, я тебе сейчас буду видеообращение делать. потому Это что- ваше видеообращение, пускай Следственный комитет посмотрит, пускай Государственная Дума. В Таджикистане есть Маджлис Оли, есть президент страны, есть посол здесь сидит. Пускай они смотрят же. Вы не просто хотите что-то добиваться, потому что добиваясь то, что значит вам было это все обещано. Вас привели, обращаться, значит, в полицию, получается, его брата. Да. Сам, значит, группа ОПГ создал организованную Вот преступность. сейчас до сих пор там, говорит, один автобус, еще 4-5 машин ловит весь. Ну, получается, те, которые граждане 70, постоянно туда отправляют сотрудник полиции со своими Да, помощниками. И оттуда забирают ваших граждан, возят на депортацию. Да, сегодня уже вечером второй А вы говорите, уже 3 дней. Все отрезали, нигде жить. А в лесу что, света есть, что ли? Не, ну, Ну, через там забор что, как- проезжали. Замерзли. Ну там это копали ямки, получается, Не, просто ходим гулять. и ночью. Не ночью. Почему гулять там? А ну что, чтобы мы не можем туда зайти. А туда выйдешь на дорогу, там стоят. А они вас там не найдут внутри леса? Ну туда почти не зашли. Если на дорогу А вот выйдешь, смотрите, там 70 стоят. человек, 70 мужиков. 70 здоровых мужиков. А зачем в лес идти вам? Я не пойму. Сидят на одном месте. Если бьют вас, значит, дайте ответ. Был сначала такой разговор. Мне сказали как? Ты начинай разговор, мы за тебя. Я начал разговор, никого вокруг себя не нашел. А, вы пришли и начали разговаривать, все Да. остальные ваши помощники говорят, Вот. Теперь извините, меня наша хата с краю. Да, крайний. Ты же нас назвал. Я А говорю, кого ты позвал? вот ребята. Ну, это у нас в крови получается. Если кого-то попросил приехать работать, заплатить зарплаты, когда у тебя трудности, не говорим, мы вас не знаем, дай наши деньги. Да. Вот так получается. А сначала вот, тот момент, когда как начал говорить, ты начинай, мы за тобой, никуда никто не уходит. Есть где знакомые, они все уехали, ну, людей. Где нашел Вы сами с какого района Таджикистана? Мы Рудаки, Ленинского района. Ленинский район. Сейчас Сейчас Калибой. все оттуда. Да. Не все, но там вот это... Не, половина, вот он из Вахдата. Да, он... Ну, с разных районов. Да. Разные, да. И что дальше? Не знаю, мы приходили, они, это Денис, обещает дадим, не знаю, когда дать. Вот уже 3 месяца. 3 месяца прошел. Понедельник, вторник, среда. Понедельник, Но вторник. вы уверены, что вам деньги не дадут? Не дает,
Вам потому не что- просто вот прийти деньги давать, вам не дадут. Я миллионы раз повторяю, и сегодня буду говорить. Как вы со 100 человек 99. Один только получает зарплату. Как вы, я обратился сотный раз, вы поработаете на любом объекте. Через 3-5 дней приходите, как сегодня. Почему сегодня пришли, я вам скажу. Вы пришли сюда, потому что надо тогда, в 3 дня, говорить, мы работаем по добру Дениса. Не надо верить Денису. Не надо верить какому-то Сергею. Давайте мы друг другу доверяем. Если тогда вы обратились к нам, то сегодня вот у Дениса у нас на столе лежал его копия паспорт, его жилой, массив так называемый, жилплощадь, автомобили, где он работал, все на столе, говорю, все, Денис, у нас все есть, можете не платить. Заплатите только после того, когда вы все продадите, а он продаст. А вы сейчас пришли. А что вы хотели? Вы хотели, допустим, вы посредник, хотели получить на 10 рублей больше от своих рабочих, а сейчас вы заплатите не 10к в карман положить, а каждому свое собственное жилье продаете без дома, без ничего, заплатите больше. Поэтому скупой трижды заплатить называется, или 4 раза заплатить. Вот поэтому я вам сейчас говорю, будьте готовы, то, что я сейчас буду говорить, сейчас вот телефон найдите мне Дениса, я напишу, я с ним буду разговаривать здесь. Сейчас. Кем он работает, это Саша? Это помощник Сергея. Помощник Сергея. А старший у них сотрудник, начальник полиции, их родственник, да? Да. Их не родственник, да. Да, Они- старший. брат. Начальник, а полиция не знает, где находится? Какой район? Домодедовский? что ли? Домодедовский, Я да, знаю, отделение. и вот, Звание какое у него Домодедовский? не знаю, Аксенов там говорят. Сионов даже фамилия, Да. начальник полиции, да? Или начальник, ну, Получал по 3000 каждого за каждого гражданина, чтобы да. Каждый месяц Значит, 5 вас- месяцев. платить. Это говорит, кто вам надо платить? Это У них список, как мы закон получаем, оттуда не все. Саша приведет нам список, кто. у кого какой документ Ну есть. давайте мне телефон. Денис сказал, обещал, отдам. А потом Сергей ему звонит, говорит, я ничего не отдам. Хорошо, что скажи, чтобы я Феду в карман ничего не бросил, еще не посадил его. Они на что, долгий день. наркоту хотели вам Да. подбросить? Да. Это А его- Федя кого вам? Денис, мне очень приятно с вами общаться, честно говоря. И вопрос у меня такова, значит, по Феде, там, бригады из Таджикистана, Расул, вот этих людей, которые вам, скорее всего, знакомы. Потому что я разговаривал с Сашей, он сказал, что он знаком, в общем, их знает. Сейчас возникла у нас определенная такая конфликтная ситуация, да, то есть, ну, как скажем, в силу стечения там определенных обстоятельств, вот, ну, скажем так, незавершенность объектов, да, скажем, испорченный материал, там еще что-то, да, то есть, ну, Я вот в день разговариваю по 10-15 работодателей, практически вы все говорите одну и ту же вещь, одну и ту же. Понимаешь, вот вы говорите, да, вот объекты, но никто не говорит, что для того, чтобы строить дом, для этого есть смета, для этого есть хотя бы производитель, который вам производит тот материал, своевременно поставить, чтобы люди работали. И когда люди говорят, что мы сидим здесь месяцами, нет материалов, а работодатель говорит, поймите, ну будет, но это тоже надо учитывать. За простой тоже надо людям заплатить. Я надеюсь, что мы с этого конфликта выйдем мирным путем. Это не такой сильный конфликт. Я вас выслушал, спасибо, что нашли время. Я с людьми переговорю, что хотите, я им передам. Какой вариант, я им передам. В любое время, если у вас время будет, давайте их там не надо, не начинайте дергать. Поменьше делайте там опрос, вывезли там 4 вывели, уже, по-моему, депортировали. Там уже автобус, по-моему, скорее всего, подъезжает к вам на объект, забирать остальных людей, которые этого... Они и так практически все депортированы. Они и так выезжать, больше приезжать не будут. Они и так сейчас находятся на стадии приезжать, когда не идут в посольство, не идут в прокуратуру, не идут в суд, идут к нам в общественные организации. Наша задача всегда обоюдно искать этот вопрос и решать. Вот мы с вами сейчас решаем.